Всіх вітаю на youtube каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни і за її межами на території Російської Федерації, а також події на близькому сході, обговоримо з нашим гостем Давид Шарп. Військовий оглядач з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Давиде. Здравствуйте, Павел Добривіч. І вітаю наших глядачів. Закликаю авансом нам поставити вподобайку, підписатися на наш ютуб канал обов'язково. Залиште кілька приємних слів у коментарях. Ну і звісно, ж дзвоники не забувайте протискати це те, що дозволяє нашому ютуб каналу розвиватись. Ми розпочинаємо, пане Давиде. Оця топ новина 19 квітня ураження стратегічного бомбардувальника Ту 22 м Н3 на території Російської Федерації у небі над Ставропольським краєм. Це все сталося. І цікаво, що російська сторона ніяк не коментує цю подію. В пабліках мілітарних зазначається, що це все fire черговий. Ну але головне управління розвідки зазначило, що це її робота цієї установи. Ваші думки з цього приводу, як ви думаєте, яким чином це вдалося зробити? Наскільки я розумію... Генерал Буданов, чуть позже, чем мы записываем эту передачу, собирается пролить определенную ясность на то, что произошло. Но если серьезно, на самом деле ситуация очень интересная и странная. Значит, если это был сбит, это в самом деле сбит огнем украинцев, и то, что мы говорим, модернизированно, капитально отремонтированный комплекс С-200, теоретически способен достать цель, которая находится на огромной высоте на дистанциях близких 300 километров. Я так понимаю, что если самолет был сбит, то он не был сбит над Ставропольским краем, он там он упал. То есть, по всей видимости, в случае сбития он был поражен где-то ближе, э, намного ближе к границе, то есть вот те самые 250-300 километров, и далее он дотянул э, туда, где он э, упал на землю. И тут, конечно же, много вопросов, потому что э, эффективность С-200, она, с одной стороны, э, как бы не то чтобы не э, она не несомненна. И это, кор, и это комплекс стационарный, очень тяжелый. Стрелять из этой ракеты непосредственно от линии боевого столкновения было бы крайне проблематично. То есть он должен находиться несколько в тылу, его нужно установить и ждать противника в засаде. В общем, вопросов много, и у меня особенный вопрос вызывает участие главного управления разведки, так как это э, позиционируется как совместная операция воздушных сил и главного управления разведки. К классическому ПВО главное управление разведки, по идее, отношения не должно быть. Значит, здесь есть что-то, что не входит э, в рамки сугубо ПВОшной. В общем, вопросов много, это очень интересно, если впервые был сбит в воздухе, именно сбит, потому что на аэродроме как раз бойцы ГУР и уничтожали уже Ту-23, М-3, Ту-22, М-3, это подтвержденный случай. Сбитие в воздухе это, по сути, ну такой вот маленький, но исторический момент в воздушной войне. Самолет дальней авиации сбит впервые. Россияне традиционно говорят, кстати, они уже говорили о поломке и о дружественном огне. Вообще у них традиционно странный немного подход даже в тех случаях, когда было очевидно поражение самолета украинскими ПВО, списывать все на дружеский, дружественный огонь. Но, по всей видимости, они видят больше чести в том, что он был сбит дружественным огнем или упал сам, чем дать вот эту пальму такой вот воздушной победы украинцам. Немного странный подход. Почему? Потому что дружественный огонь ⁇ это да, это на самом деле явление, которое сопутствует всем воинам и все армии в той или иной степени наносят по своим удары, будь то американская армия, израильская и украинская тоже, несомненно. Однако бывают ситуации, когда дружественный огонь свидетельствует, ну аж больно серьезной некомпетенции и проблематичности на системном уровне. И вот были случаи, когда, например, с А-50, с самолетом дальнего радиолокационного обнаружения сбитым, вторым А-50 сбитым, по сути, над Краснодарским краем или упавшим над Краснодарским краем, устроить дружественный огонь по такому самолету в такой ситуации, ну, я не знаю, это настолько серьезный провал, что уж лучше отдать пальму первенством украинским ПВОшникам, пусть им будет на здоровье. Но им это, им это не нравилось, поэтому по поводу нынешнего случая предстоит немало что выяснить, потому что он в самом деле странный. Поражение на такой дистанции от переднего края, Навіть для С 200 з його можливостями і з усіма оговорками, які стосуються з 200 це случай вже на потрясаючі. Будемо смотрети. Я сподіваюся, що прольється дополнительна інформація на даний час. Ну варто зауважити, що в історії вже подібне траплялося. Якщо це така робота комплексу С 200 то пам'ятаємо 6 жовтня 2001 року, коли на спільних російсько-українських навчаннях із території Криму, тоді ще українського. Уразили випадково трагічно трагічний випадок пасажирський лайнер російських авіаліній. Так і тоді зазначається, що відстань до цього літака від берегів Криму була 270 кілометрів. Тепер, пане Давиде, що б не... телевіва в Росію, і багато ізраїльських громадян погибло в цьому випадку Ну тут це это все ж гораздо более цікаво по-перше видимо, більше 270 сімдесяти Во-вторых, Довго с 200 взагалі були не при делах, тому що вони були сняты з вооружения. в третьих це военный самоліт, дальні авіації. В общем, все очень интересно і весьма загадочно. Скажіть, будь ласка, що б це не було, пана Давида якщо враховувати, що це далеко від України сталося, чим би його не вразили, так не вразили, як це може змінити? обстріли нашої території. это це означає, що тепер їхня авіація, ворожа російська авіація, тепер не може підлітати ну, дуже вже близько до кордонів України. Понимаете, тут, ну, во-первых, они для начала должны прийти к выводу, что э, самолет был сбит. Если это так, то, естественно, они к такому выводу придут. А дальше вопрос упирается в следующее. Сбит он, если он был сбит именно тем способом, который мы сейчас обсуждали. Это примерно пограничная зона. То есть, возможности самого отремонтированного и самого откапиталенного С-200 – это пограничная зона. Ракеты э, Х-22 – это то, что запускает э, Ту-22Н3 – в принципе, они предельная их дальность это 600 километров до цели. То есть, конечно, они могут стать несколько осторожнее. То есть, например, э, дать такую страховку, чтобы вот никаких шансов не было сбить, достать их и вот таким вот способом. Но это будет, не будет значить, что они не могут обстреливать цели на территории Украины, потому что дальности, запаса дальности у ракет хватает. То есть мы имеем на лицо потерю, потерю серьезную. Таких самолетов в летном состоянии считанные десятки. То есть их всего-то несколько десятков, они не производятся, их мало. Кое-что было повреждено ударами по земле. Но вот в плане того, что они опасались, здесь сложно сравнивать ситуации тактической авиации на линии фронта, которая атакует цели, допустим, в дистанции планирующими бомбами 30, 40, 50 километров, и там их могут легко доставать, и они вынуждены все время этот фактор учитывать. Здесь если он зашел в зону поражения буквально на ее границе, он может теперь сделать это с 50 километров глубже своей территории. И тогда его гарантированно не достанут. Что тут сказать? Даже если 50 километров глубже, это значит, что есть хоть какой-то выигрыш по дальности. То есть, например, значит он не может обстрелять цель, которую мог достать раньше. Но в общем и целом тут ситуация такая, что они все равно могут сбить здесь далека. В большинстве случаев максимум чуть надо быть осторожнее. І далі, візди, к сожалению. також обережності вимагає протиповітряна оборона тимчасово окупованого Криму, оскільки там є проблеми, уражено цілий дивізіон. Майже повністю він, я так розумію, виведений із ладу. І в цьому контексті хотів вашої думки запитати пана Давиде, оскільки я тепер е, спілкувався з вашим колегою Олександром Комоленком, який сказав, що там є три дивізіони загалом в Криму. Один виведено частково або повністю із ладу. Чи варто очікувати частіших ударів по Криму, поки є цей люфт по часу, поки він не повністю прикритий, чи все ж таки Росіяни швиденько це все е, замінять? Во-первых, фактически плюс-минус из того, что мы видели и слышали, можно более-менее осторожно, но с большой долей достоверности говорить о том, что дивизион почти, по сути уничтожен. Более-менее. Это огромное достижение дивизион С-400. Тут, кстати, еще один момент, что это те ракеты, которые должны и не только защищать разного рода объекты, но в заметной степени защищать и самих себя. То есть это сам защитник не смог справиться с серьезной угрозой. По-прежнему интересно, чем это было уничтожено. Есть на этот счет разные мнения. Но показательно, что это смогли сделать и средствами воздушного нападения. Я как раз считаю, и безусловно, в отсутствие так быстро такую брешь не заделать. Конечно, у России где-то есть еще дивизионы внутри страны, но их и так немало с300-400 были переброшены в район линии фронта и на разного рода угрожаемые участки. То есть у России не переизбыток систем ПВО, тем более самых современных и дорогостоящих это очевидно. Значит, можно предположить, что хотя бы временно какая-то брешь образовалась. Если ее захотят срочно восполнить, то откуда-то вынуждены будут снять в срочном порядке э, системы ПВО. Возможно, этим можно, это можно использовать. Но с другой стороны мы видим, что и наличие дивизионов С-300, С-400 в Крыму не являлось и близко стопроцентной помехой для украинских средств воздушного нападения до сих пор. Например, ракеты Storm Shadow и Scalp, запускаемые Су-24, раз за разом проходили российскую противовоздушную оборону. И можно было прикинуть по разного рода косвенным признакам, что... В атаке, например, когда используются 4 ракеты Storm Shadow, то примерно одну им удавалось плюс-минус сбить, а две три обычно попадали в цель. То есть при всем наличии вот этих вот дивизионов. Поэтому сказать, что было вот такое препятствие, сказать нельзя. Тем не менее, это серьезный фактор тоже. Воспользуются ли им здесь и сейчас, я не знаю. Но такие попытки могут быть. В любом случае, российское ПВО понесло тяжелые потери имиджевые потери тоже, но об этом уже, это уже было не раз. Здесь можно говорить о материальных, очень серьезные, очень дорогостоящие. И придется откуда-то снимать, если, это, если они прикрывали приоритетные объекты, а я предположу, что да, то придется снимать откуда-то, где тоже может быть приоритетность ниже, но она была. И значит тоже где-то образуется брешь, которую теоретически можно использовать. Вона доведе, і оскільки маємо можливість з вами поспілкуватись, не можу не розпитати про ситуацію на близькому сході, ірано-ізраїльський конфлікт і взаємі взаємообстріли цих двох країн. Так спочатку був терористичний обстріл в ніч, а проти 13 квітня, наскільки я пам'ятаю, так субота, ніч, обстріл багатьма десятками так засобів ураження. Інфраструктури Ізраїля, а згодом у відповідь, ось буквально нещодавно Іран отримав відповідь від Ізраїля, і тут в першу чергу хотів би про символізм у вас запитати: іранці обстріляли Ізраїль у священий Шабат, коли всі відпочивають. І Ізраїль відповів, як ми розуміємо, в джун п'ятницю. так, тоді, коли відпочивають мусульмани. Чи є тут якийсь сенс? Чи варто очікувати ще одного повторного иранского удару в суботу? Я не думаю, что я не думаю, что обе стороны придавали значение вот таким вот датам недельного уровня. Если уж на то пошло, сегодня 19 число, день рождения духовного лидера Ирана Али Хамини. Но я даже в этом случае сомневаюсь, что его хотели поздравить таким образом. Скорее всего, это просто совпадение. Да, там не стоит придавать особого внимания в этом случае. Из того, что можно судить, Израиль ответил очень и очень умеренно. На мой взгляд, пока, пока еще нет, нет точных данных, что именно было поражено в Иране. Однако удар носил очень ограниченный характер, он должен был быть по определению ограниченным, потому что исходили из того, что эскалации не желают большой, и нужно дать Ирану возможность особо не реагировать, сделать вид, что ничего не произошло. Проблема в том, что слишком сильно дали возможность сделать этот вид. И это многим может показаться, что ответа и не было. И вот это было бы большой ошибкой стратегической со стороны Израиля. Однако поживем, увидим, посмотрим, было ли поражено нечто ценное. В любом случае, иранцы в самом деле делают вид, что ничего особенного не было, демонстрируют, что они не хотят продолжать. Израиль изначально собирался, как я вижу, отметиться, что называется, но не более того, насколько эффективно отметились, хотя бы на точечном уровне. Вот это предстоит узнать, надеюсь, из американских источников, спутниковых снимков, утечек санкционированных с израильской стороны. Но вроде бы можно судить, что вот этот обмен ударами, открытый обмен ударами с территорией друг друга, причем Израиль даже не брал на себя ответственность, так что это нельзя назвать пока и открытым ударом. Так вот, он вроде бы закончился по тому, как стороны не имеют дальнейшего интереса. Но вот дальше это большой вопрос, как изменились правила игры в отношениях между сторонами и изменились ли. Потому что Иран преодолел некий барьер, который он для себя соблюдал десятки лет, нанес открытый удар по израильской территории даже не десятками средств воздушного, средств боеприпасов, а сотнями. То есть Минимум это 350, а вообще общая оценка с учетом упавших на, на иранской территории, это озвучил министр обороны Израиля, это до 500 боеприпасов, включая более 100 баллистических ракет средней дальности. Это беспрецедентный шаг, очень визуализированный, очень медийный. Израиль медийным шагом отнюдь не ответил, хотя с военной точки зрения иранский удар закончился полным провалом фактически. Однако, кстати, многие верят, что это был не провал, а Израиль скрывает серьезные потери. Это тоже в наше время показательно, потому что то, во что верят очень многие, иногда это для них становится реальностью, заменяет реальность. В общем, посмотрим, что будет с правилами игры, что будет с израильскими ударами по проиранским силам в Сирии, Будет ли Иран более нагл во всем, что касается возможных ударов по Израилю, здесь покажет время, пока видимо этот э, раунд исчерпан. И на мой взгляд, предварительно подчеркиваю, предварительно я думаю, что Израиль э, не довел, не поднял планку до нужного уровня. Скажіть, будь ласка, свою думку стосовно впливу на російсько-українську війну, чи може ця ескалація у відносинах Іран-Ізраїль впливати на зменшення поставок Іраном дронів, дронів Камікадзе шахед до Росії? Теоретически може, если теоретически може, Іран чувствует опасность войны, то ему безусловно желательно накопить собственный арсенал? и оглядываться, и пополнять арсеналы своих прямых союзников, которые, можно сейчас так или иначе воюют против Израиля, и он это делает, это и Хизбалла, и Хуситы. Но вот насколько их возможности производства таковы, чтобы и собственные нужды вот в такой тревожный период удовлетворять, и при этом исполнять контракт с Россией, который для них очень важен во всех отношениях, то есть это там же ведь не просто деньги – а это еще тесное партнерство, которое дает разного рода иные преференции Ирану. То есть обеим сторонам дает, например, технологии, разрешение на продажу, покупку чего-нибудь. Это вопрос интересный. Теоретически, если война бы война перешла в масштабную фазу и в горячую фазу, то можно было бы предполагать, что поставки будут отложены или обнулены на какое-то время сейчас судить сложно но то что иран и страны когда они сами воюют или сами находятся под угрозой то что они всерьез задумываются о том выполнять ли экспортные контракты в тех объемах каких они заключены либо отложить либо уменьшить это безусловная реальность в том числе израиль кстати говоря когда началась война по многие компании нашего впк отложили исполнение контрактов ну по обоюдному согласию с клиентами а где-то в общем по-другому в общем, есть такая возможность, подсуммируя ваш вопрос, но так ли это на самом деле, мы пока не можем знать. Час покажу, як то кажуть. Дякую вам, пане Давиде, за те, що долучились своїми думками і коментарями. І о, вдячний нашим глядачам за те, що також підтримуєте наш контент вподобайками. Давид Шарп, військовий експерт і глядач, з нами спілкувався. Обов'язково завітайте в опис під відео, друзі, і подивіться там є посилання на соцмережі пана Давида. Ну і не забувайте підтримувати нас ще раз. Вподобайкою, підпискою, коментарем. Ну, і звісно ж, дзвоником. Мене ж звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі і будьте здорові. До зустрічі. До свидания, Павел, и всего наилучшего.